Урок 1. Утренние беседы. Доброе утро. Вы хорошо спали? Да, я это сделала, спасибо. Как насчет тебя? Я отлично выспался и чувствую прилив энергии. Готовы к новому дню. Абсолютно. Я в восторге от того, что приготовила для нас сегодняшний день. Я тоже. Есть ли планы на то, как вы хотите провести день? Думаю, я мог бы посетить то новое кафе, о котором мы говорили. Звучит как отличная идея. Чашка хорошего кофе даст толчок нашему дню. Да, и, возможно, мы могли бы попробовать выпечку прямо сейчас. Определенно. Я с нетерпением жду вкусного завтрака с вами. Урок 2. Прогулки дедушки. Я стараюсь проводить с дедушкой как можно больше времени. Это замечательно. Чем вы обычно занимаетесь вместе? Иногда я хожу с ним на прогулки, он любит проводить время на свежем воздухе. Звучит прекрасно. Ты помогаешь ему ходить, когда у него проблемы. Да, верю. Для меня важно как можно больше поддерживать его. Понятно, что он тебе очень дорог. Как он относится к прогулкам? Они ему безмерно нравятся, активный образ жизни приносит ему радость. Приятно это слышать. Проводить время с близкими очень ценно. Абсолютно. Важен каждый момент, особенно в кругу семьи. Урок 3. Повышение мотивации. Думаю, это сработает. Возможно, это даст мне больше мотивации сосредоточиться. Я согласен, что постановка небольших целей действительно может помочь нам сохранить мотивацию. И не забудьте вознаградить себя за достижение этих целей. Да, празднование даже небольших побед может иметь большое значение. Что вы обычно делаете, чтобы вознаградить себя? Мне нравится побаловать себя вкусным десертом или веселой прогулкой. Звучит отлично. Возможно, я тоже попробую такой подход. Это отличный способ сохранить мотивацию и получить удовольствие от процесса. Я с нетерпением жду возможности попробовать. Урок 4. Здоровое начало. Давайте начнем со свежих фруктов, они полезны и вкусны. Отличная идея. Как вы думаете, какие фрукты нам следует включить? Я люблю клубнику, бананы и, возможно, чернику. Они отлично звучат. Они не только вкусные, но и богаты питательными веществами. Именно так. Важно снабжать организм правильными продуктами питания. Кроме того, употребление фруктов может скрасить наш день, вам не кажется? Абсолютно. Они придают нашим блюдам яркость цвета и аромата. Мне не терпится вместе приготовить прекрасный фруктовый салат. Я тоже. Это будет освежающее начало нашего дня. Урок 5. Воспоминания о садоводстве. Листья можно использовать для приготовления удобрений. Это отличный способ утилизации. Это правда. В детстве мне не нравилась уборка листьев. Я могу общаться.
Тогда это казалось утомительным, не так ли? Да, но теперь я понимаю, насколько это важно для сада. Именно так. Удивительно, как наши взгляды меняются со временем. Теперь я гораздо больше ценю красоту садоводства. Садоводство может быть очень полезным. Оно помогает нам общаться с природой. Я согласен. Это прекрасный способ расслабиться и расслабиться. Давайте как-нибудь поработаем над нашими садами вместе. Урок 6. Основные этапы коммуникации. Знаете ли вы, что первое телефонное сообщение было отправлено по проводам? В самом деле, это завораживает. Откуда оно было отправлено? Его отправили между Брантфордом и Парижем, Онтарио, примерно в 8 милях. Ух ты! Это довольно большое расстояние для такого раннего изобретения. Да, это проложило путь к современной коммуникации в том виде, в каком мы ее знаем. Невероятно, как технологии развивались с тех пор. Абсолютно. Мы прошли долгий путь с нашими методами коммуникации. Сейчас я не могу представить себе жизнь без обмена мгновенными сообщениями или видеозвонков. Удивительно думать о том, Насколько мы все связаны сегодня. Урок 7. Проблемы доверия. Иногда кажется, что есть уверенные лица, пытающиеся действовать против меня. Как же мне хотелось верить, что все в порядке. Ну, Трудно, когда доверие нарушено, это все усложняет. да, это действительно так. Доверие — неотъемлемая часть любых отношений. Думаю, нам нужно открыто общаться, чтобы восстановить это доверие. Согласен. Честные разговоры часто могут устранить недоразумения. Все дело в понимании точек зрения друг друга. Да, и будьте терпеливы друг к другу при решении проблем. Я верю, что вместе мы сможем преодолеть эти трудности. Урок 8. Сладкие угощения. Миндальный круассан. Это прекрасно. Я закажу это для тебя. Спасибо. Я все утро жаждала его. Они такие слоеные и вкусные, вы не пожалеете об этом. Не могу дождаться, чтобы насладиться им за чашечкой хорошего кофе. давайте не забудем завести себе пару и для себя. Абсолютно. Нам стоит немного побаловать себя, верно? Жизнь слишком коротка, чтобы не наслаждаться хорошей едой вместе. Я полностью согласен. Это простые удовольствия, которые делают нас счастливыми. Впереди вас ждет восхитительный завтрак. Урок 9. Приключения в кемпинге. Помните наш поход? Не могу поверить, как нам было весело. Я согласен. Давайте заплатим за наши вещи и скоро приготовимся к новым приключениям. Да, нам стоит спланировать еще одну поездку, здорово сбежать из города. Определенно. Свежий воздух и природа так оживляют. Мне нравилось сидеть у костра и делиться историями со всеми. Я тоже. Именно эти моменты делают кемпинг таким особенным.
Давайте в следующий раз обязательно упакуем все наши любимые закуски. Отличная идея. Вкусная еда всегда дополняет впечатление. В будущем нас ждет еще больше приключений в кемпинге. Урок 10. Мечты о наблюдении за звездами. Вы когда-нибудь наблюдали за звездами и испытывали желание протянуть руку и прикоснуться к ним? Да, это такое волшебное чувство, не так ли? Абсолютно. Это заставляет вас чувствовать себя таким маленьким, но при этом связанным со Вселенной. Мне нравится наблюдать за звездами. Это как напоминание о том, насколько все огромно. Именно так. Такие моменты могут заставить нас задуматься о своих мечтах. Вдохновляет мысль о том, что находится за пределами нашего мира. В эти ночи я часто мечтаю об освоении космоса. Я тоже. Возможности безграничны, и вообразить их просто захватывающе. Давайте скоро спланируем провести ночь под звездами. Это идеальный способ расслабиться. Урок 11. Сведения о доставке. Существуют ли какие-либо расходы на доставку или минимальные требования к заказу, о которых нам следует знать? Да, это важный вопрос. Всегда полезно прояснить эти детали. Я согласен, особенно если мы планируем заказать много еды. Именно так. В некоторых местах минимальный заказ на бесплатную доставку. У вас есть любимый ресторан для нашего заказа? Я думала об этом новом итальянском заведении. Их паста выглядит потрясающе. Звучит очень вкусно. Надеюсь, у них нет высоких цен на доставку. Давайте проверим их меню в интернете, чтобы узнать, что они предлагают и какие расходы. Отличная идея. Мне не терпится вкусно поужинать вместе. Урок 12. Решение по молочным продуктам. Понял. Далее, а как же молочные продукты? Нужно ли нам молоко или яйца для наших рецептов? Да, думаю, нам обязательно стоит купить молока. А как же яйца? Думаете, они нам тоже понадобятся? Думаю, нам стоит взять с собой дюжину. Их всегда полезно иметь под рукой. Согласен. Кроме того, мы можем приготовить из них вкусные блюда для завтрака. Именно так. Яичница или омлет идеально подойдут для выходных. Мне не терпится приготовить вместе и насладиться сытным завтраком. Будет очень весело. Давайте также не забудем добавить немного сыра. Отличная идея. Сыр делает все лучше. Урок 13. Отчеты о проделанной работе. Понимаю. Регулярные обновления и отчеты о ходе работы будут иметь важное значение для нашего проекта. Абсолютно. Информирование всех поможет нам не сбиться с намеченного пути. Как вы думаете, как часто нам следует проводить такие встречи? Я считаю, что еженедельные обновления были бы идеальными для поддержания динамики. Звучит разумно. Это также дает нам время для решения любых проблем. Да, и это позволяет нам при необходимости корректировать наши стратегии. Безусловно, коммуникация является ключом к успешной командной работе. Не могу не согласиться.
Давайте составим график наших обновлений. Отлично. Я буду напоминать о наших встречах, чтобы мы могли оставаться организованными. Урок 14. Поиск аптеки. Понимаю. Здесь поблизости есть аптека. Да, на первом этаже этого здания есть аптека. Это удобно. Вы знаете часы их работы. Думаю, они открываются в 9 утра и закрываются в 8 вечера каждый день. Отлично. Возможно, позже мне придется взять с собой кое-какие припасы. Всегда хорошо иметь рядом аптеку для срочных нужд. Абсолютно. Когда вам что-то срочно нужно, становится намного проще. Давайте проверим это после того, как закончим делать покупки. Похоже на план. Урок 15. Поиск предметов. Вы проверили в гостиной пропавший предмет? Да, я искал везде, но так и не смог его найти. Возможно, я оставила его в столовой, я была там раньше. Это возможно. Пойдем проверим это вместе. Отличная идея. Возможно, оно прячется под столом или что-то в этом роде. Надеюсь, мы скоро его найдем. Для меня это очень важно. Не волнуйтесь, мы найдем его, я в этом уверен. Спасибо за помощь в поиске. Я благодарна за это. Конечно, мы найдем его в кратчайшие сроки. Урок 16. Исторические полеты. Знаете ли вы, что она была первой женщиной, которая в одиночку пересекла Атлантический океан? В самом деле, это невероятное достижение. Как ее звали? Да, ее звали Амелия Эрхарт, и она прилетела на восток из Ньюфаундленда. Потрясающе! Как же она отважилась отправиться в такое рискованное путешествие? Абсолютно. Это был поворотный момент для женщин в авиации. Я восхищаюсь ее решимостью и мужеством. Она вдохновила многих. Она действительно это сделала. Ее наследие продолжает мотивировать будущие поколения. Хотелось бы когда-нибудь узнать больше о ее приключениях. Давайте найдем документальный фильм о ней, его было бы интересно посмотреть. Урок 17. Бюджетные соображения. Определенно, бюджет играет большую роль в принятии и решении о том, куда отправиться в нашу поездку. Я полностью согласен. Это действительно может повлиять на наши варианты и планы. Задумывались ли вы о том, сколько вы готовы потратить? У меня есть приблизительная идея, но я бы хотела, чтобы она была разумной. В этом есть смысл. Важно наслаждаться поездкой без финансовых трудностей. Именно так. Мы можем исследовать красивые места без больших затрат. Давайте поищем доступные места, которые по-прежнему предлагают отличные впечатления. Да, мы можем вместе изучить несколько недорогих вариантов. Мне не терпится спланировать это приключение вместе с вами. Урок 18. Рекомендации по национальным паркам. Это хорошее предложение.
Какой национальный парк вы бы порекомендовали? Я думаю, что Йеллоустоун — фантастический выбор. Здесь потрясающие пейзажи. Я так много слышала о гейзерах и дикой природе этого места. Да, и от горячих источников захватывает дух. Похоже, это идеальное место для любителей природы. Определенно. Нам бы там было так много интересного. Давайте составим список всех занятий, которыми мы могли бы заниматься, пока находимся там. Отличная идея. Мне не терпится спланировать наш маршрут. Это будет незабываемый опыт. Урок 19. Подключение к сетям. Да, просто зайдите в настройки устройства и выберите сеть аэропорта. Это полезно. Мне всегда трудно стыковаться в аэропортах. Иногда это может быть сложно, но обычно все просто. Я ценю рекомендации. Нужно ли вам входить в систему после выбора? Да, часто вам нужно ввести пароль или согласиться с условиями. Понял. Я обязательно это сделаю, как только мы приземлимся. Отлично. Очень важно оставаться на связи во время путешествий. Абсолютно. Я хочу держать свою семью в курсе событий во время поездки. Вы будете готовы поделиться своими приключениями. Урок 20. Технические характеристики. Безусловно, мы должны стремиться к тому, чтобы на нашем новом компьютере было не менее 8 гигабайт оперативной памяти. Похоже на хороший план. Он хорошо справится с многозадачностью, благодаря чему все будет работать без сбоев. Именно так. Имея такой объем оперативной памяти, мы можем легко переключаться между программами без задержек. Кроме того, это важно для запуска ресурсоемких приложений, таких как программное обеспечение для редактирования видео. Верно. И если мы хотим адаптировать нашу систему к будущим требованиям, разумно уже сейчас увеличить емкость. Я полностью согласен. Инвестиции в качественные компоненты окупятся в долгосрочной перспективе. Итак, какие еще характеристики следует учитывать при покупке? Мы также должны обратить внимание на скорость процессора и тип хранилища. Да, твердотельный накопитель в сочетании с достаточным объемом оперативной памяти создаст мощную машину. Урок 21. Исторический труд. Увлекательно думать о том, как нужно было добывать материалы, обжигать кирпичи и доставлять их на место. Да, рабочие, крестьяне, солдаты и даже преступники внесли свой вклад в эти грандиозные проекты. Удивительно, как такие разнообразные группы объединились, чтобы создать что-то долговечное. Абсолютно. Их усилия заложили основу структур, которые сохранились до сих пор. И это заставляет вас ценить тяжелую работу по строительству наших городов и памятников. Определенно. Понимание их истории позволяет нам глубже понять историю. Итак, как же нам узнать больше об этих исторических трудовых ресурсах и их вкладе? Думаю, посещение местных музеев и исторических мест может дать ценную информацию. Отличная идея! Знакомство с историей из первых рук может стать мощным учебным опытом. Урок 22.
Воображение о путешествиях во времени. Я притворялся, что нахожусь в машине времени, и это привело меня в невероятное путешествие. Звучит завораживающе. Где вы назначили дату? Я отнесся к доисторическим временам, когда динозавры бродили по земле, а вокруг царила дикая природа. Вау! Просто представить себе достопримечательности и звуки той эпохи, должно быть, было захватывающе. Так оно и было. Я видела огромных существ, разгуливающих по окрестностям, и слышала их рев эхом. Могу себе представить, каким ярким, должно быть, был этот мир, полный жизни и приключений. Да, я включил машину времени и почувствовал прилив азарта по мере смены декораций. Звучит как идеальный побег от реальности, позволяющий исследовать все, что душе угодно. Именно так. Удивительно, как воображение может перенести нас в места, о которых мы только мечтали. Урок 23. Демонстрация достижений. Думаю, нам следует подчеркнуть мои достижения, чтобы по-настоящему подчеркнуть мое ценностное предложение. Это разумный подход. Демонстрация того, чего вы достигли, может оказать значительное влияние. Именно так. Важно рассказать, как мои навыки могут эффективно помочь команде. Абсолютно. Как вы планируете представить эти достижения таким образом, чтобы заинтересовать аудиторию? Я подумываю использовать конкретные примеры и показатели, чтобы наглядно проиллюстрировать свой вклад. Звучит великолепно. Конкретные данные действительно могут помочь нарисовать картину ваших успехов. Да, и я хочу убедиться, что моя презентация отражает мою страсть и преданность делу. Страсть заразительна. Если вы хорошо выразите это найдет отклик у других. Итак, давайте обсудим другие способы сделать мою презентацию яркой и произвести неизгладимое впечатление. Урок 24. Изучение Карибского моря. Отлично. Как насчет того, чтобы отправиться в следующий отпуск на Карибы? Звучит восхитительно. В Карибском море есть прекрасные скрытые сокровища, которые ждут своего открытия. Абсолютно. Я слышал о потрясающих пляжах и ярких местных культурах в этом регионе. И еда здесь должна быть невероятной, наполненной ароматами и свежестью. Да, я уже могу себе представить, что наслаждаюсь свежими море, продуктами с видом на океан. Кроме того, здесь есть множество развлечений, таких как сноркелинг и пеший туризм. Именно так. Каждый остров предлагает что-то уникальное, что делает его идеальным приключением для нас. Мне не терпится начать планировать наш маршрут и открывать эти скрытые сокровища. Давайте проведем небольшое исследование и выясним, какие острова нам следует исследовать в первую очередь. Урок 25. Искушение в покупках. Хорошо, мы тоже можем взять эти вещи, они выглядят великолепно. Да, определенно. Но есть ли у вас купоны или скидки, которыми мы можем воспользоваться? Кажется, я что-то видел в интернете. Возможно, мы сможем проверить, прежде чем закончить покупку. Отличная идея. Сэкономить немного денег всегда приятно, не так ли? Абсолютно. Каждая мелочь помогает, особенно когда мы покупаем несколько вещей. Приятно уходить, зная,
что мы заключили самую выгодную сделку. Да, кроме того, использование купонов делает покупки еще более увлекательными и увлекательными. Я согласен. Давайте постараемся всегда искать скидки, совершая совместные покупки. Похоже на план. Каждый раз это превратит наши походы по магазинам в маленькое приключение. Урок 26. Семья Ингалс. Знаете ли вы о семье Ингалс и их первопроходческом пути? Да, я немного о них слышала. Они много раз переезжали, пока Лора росла, верно? Именно так. Их приключения действительно подчеркивают трудности, с которыми столкнулись первопроходцы в то время. Удивительно думать о стойкости и целеустремленности, которые они, должно быть, проявили. Да, и каждый шаг сопровождался множеством препятствий и событий, которые повлияли на их жизнь. Я могу себе представить, как разные места, должно быть, казались им разными и оставляли незабываемые впечатления. Невероятно, как этот опыт повлиял на творчество и повествование Лоры в дальнейшем. Абсолютно. В ее рассказах есть способ передать дух приключений и трудностей. Давайте узнаем больше об их жизни. Их путешествие может многому научиться. Урок 27. Увлекательный день. День прошел еще быстрее, когда Натали вернулась домой. Она была так взволнована. В самом деле, почему она так обрадовалась? Она только что закончила большой проект, и отзывы были в подавляющем большинстве положительными. Это просто фантастика. Наверное, было так приятно видеть, как ее тяжелый труд окупается. Абсолютно. Она не могла перестать говорить о том, какое облегчение и гордость она испытывала. Могу себе представить. Празднование таких достижений очень важно для мотивации. Да, и это вдохновило меня задуматься о своих целях и способах их достижения. В этом сила делиться впечатлениями. Это может вдохновить и других. Именно так. Давайте устроим ей небольшой праздник, чтобы отметить ее достижения. Урок 28. Сладкий сюрприз. Конечно, однажды во время Хэллоуина у меня был целый мешок для мусора, полный конфет. Ни за что. Это похоже на то, что мечта любого ребенка сбылась. Так и было. Помню, мне казалось, что я сорвал джекпот со всеми этими конфетами. Могу себе представить, как приятно открыть эту сумку и увидеть все красочные угощения внутри. Именно так. У меня было так много конфет, что я не знала, с чего начать. А самое приятное — делиться им с друзьями и торговать на разные типы. Да, обмениваться фаворитами со всеми стало еще интереснее. Мне это нравится. Эти приятные моменты оставляют воспоминания на всю жизнь. Абсолютно. Удивительно, как такая простая вещь, как конфеты, может доставить столько радости. Урок 29. Моменты памяти. Знаете, мне нравится медитировать несколько минут и выпить чашечку травяного чая. Звучит так расслабляюще. Медитация действительно может помочь сосредоточить ваши мысли и очистить ум. Именно так.
Это отличный способ отвлечься от повседневного хаоса и обрести покой. Я полностью согласен. Уделять время себе необходимо для психического благополучия. Кроме того, аромат травяного чая создает успокаивающую атмосферу, не так ли? Абсолютно. Тепло чая в сочетании с медитацией создает идеальный момент спокойствия. Итак, какой чай вы обычно предпочитаете во время медитации? Я обожаю ромашку. Она успокаивает и помогает расслабиться после долгого дня. Звучит замечательно. Возможно, я попробую это в следующий раз. Звучит идеально для расслабления. Урок 30. Обеденный опыт. Простите, не могли бы мы найти столик на двоих, пожалуйста? Конечно. Следуйте за мной, пожалуйста. Я покажу вам ваши места. Спасибо. Мне очень не терпится насладиться этой едой вместе. Я тоже. Атмосфера здесь прекрасная. Она создает прекрасное настроение для приятного ужина. Я согласен. Всегда приятно ужинать в удобном и уютном месте. Кроме того, я слышал много интересного об их меню. Мне не терпится попробовать некоторые блюда. Да, приятно открывать для себя новые вкусы и делиться своими мыслями о каждом блюде. Именно так. Еда вне дома — это просто замечательное занятие, особенно когда им можно поделиться. Давайте проведем здесь время с пользой и насладимся каждым моментом.